Если вы по каким-то причинам выпали из самолета, многие люди думают, что нужно попробовать упасть в воду, но на самом деле это самый плохой вариант. Дело в том, что вода сжимается с трудом. Вы будете падать со скоростью более 200 км в час, и удар о воду будет такой же, как удар о бетон. Лучше выбрать другое место для приземления, если есть возможность. Например, на модуль Крым. Это крупнейший производитель модульных конструкций в Крыму. Мы делаем модульные дома, вагон бытовки, торговые павильоны, посты охраны и здания сэндвич-панелей под ключ. У нас свой автопарк манипуляторов, доставка по всему Крыму и новым регионам, большой ассортимент продукции и индивидуальный подход к каждому клиенту. Модуль Крым. Приземляйтесь к нам, даже если с неба.